Ходим, пожалуйста, Евангелие от Луки, 5 глава, с 1 по 10 стихи. Я хочу проповедовать на теме секрет эффективного роста служения или жизни. Секрет эффективного роста жизни и служения. Однажды, когда народ теснился к нему, чтобы слышать Слово Божие, а он стоял у озера Генесарецкого, увидел он две лодки, стоящие на озере, а рыболовы, вышедшие из них, вымывали сети. Вошедший в одну лодку, которая была Симонова, он просил его отплыть несколько от берега и сев ушил народ из лодки. Вошедший в одну лодку, которая была Симонова, он просил его отплыть несколько от берега и сев ушил народ из лодки. 4 стих. Когда же перестал ушить, сказал Симону: отплыви на глубину и закиньте сети свои для лова. Симон сказал ему в ответ: наставник, мы трудились всю ночь и ничего не поймали, но по слову твоему закину сеть. Сделавши это, они поймали великое множество рыбы, и даже сеть у них прорывалась. И дали знак товарищам, находящимся на другой лодке, чтобы пришли помочь им. И пришли, и наполнили обе лодки, так что они начинали тонуть. Увидев это, Симеон Петр припал к коленам Иисуса и сказал: «Выйди от меня, Господи, потому что я человек грешный». Ибо ужас обнял его и всех бывших с ним от этого лова рыб ими пойманных. Также Иакова и Иоанна, сыновей Завидеевых, бывших товарищами Симону, и сказал Симону Иисус: не бойся, отныне будешь ловить людей. Представьте себе огорчение и разочарование этих рыболовок. Они трудились всю ночь. Представляете, трудились всю ночь. Это значит с 12 ночью или с 11 вечера до 4 или 5 или 6 утра они не спали. Трудились. Сколько из вас часто ходят на ночные молитвы? От раз в неделю. А эти, наверное, чаще ходили на эти ночные дежурства. Да, потому что это была их профессия. Хотя бы когда вы ходите на ночную молитву, вы знаете, что Бог слышит вас. Но тут ничего не поймали. Представьте себе, какое разочарование это. И когда они уже собираются сдаваться, уже только собираются сдаваться, что уже, уже куда уже утро, спать пора. Тут, слава Богу за 2 стих, тут заметил их Иисус. Те, кого я призвал сегодня сюда вперед, и те, которые стали вместе с ними. Причина, почему я поднял вас на ноги, это потому что все, вас поймали Иисус. Вас заметил Иисус. Потому что у них проблема. У вас проблема. Если вы не можете купить за 4 гривны, значит проблема есть. У этих людей тоже были проблема. Они были беспродуктивными после долгого труда. Они были бесплодными, несмотря на тяжелой работе.
Anini imeli što pakazat. Posle ikni. Tijole žetve. Ili doroga stojiše žetve. I когда они уже собрались бросать все это, когда они уже собрались сдаться, когда они уже собрались разочароваться и покинуть море, второй стих написано, что увидел он эти две лодки, на которые были находились, стоящие на озеро, и рыболовы, вышедшие из них, вымывали сети. Они уже вымывали сети, уже собирались все. Но слава Богу, что они еще не отошли от берега. Дорогой братья и сестра, какое бы ни было у вас разочарование на сегодняшний день, где бы вы не столкнулись с этим разочарованием, либо это в служении, либо это в личной жизни, махая, махуто, макая. Если вы оказались на это сегодняшнее вечернее служение, это из-за того, что сам всемогущий Бог, сам Иисус, муж галилеянин, уже заметил вас и решили избавить, прийти на помощь и протянуть вам руку избавления. Братья и сестры, несмотря на то, как темно в туннеле бывает свет, который зажжете Богом в конце туннеля. Братья и сестры, не важно, насколько длится ваша ночь, есть славное утро, которое Господь уже приготовил и уготовит для вас. И потому что Он заметил вас, Он вам не позволил остаться дома сегодня. И благодаря тому, что Он заметил вас, и хочет изменить вашу ситуацию, потому что Он хочет изменить ваши обстоятельства, потому что Он хочет доказать вам, что Он все еще есть муж для вдовы, что Он все еще есть отец для сирот, что Он все еще есть обеспечитель для нищих, потому что Он все еще есть целитель для больных. Поэтому Он привел вас на это служение сегодня, чтобы вы пережили и убедили, что Бог дает надежду безнадежным. Что Бог производит свет там, где густеет тьма. Что есть выход там, где нет выхода. Что там есть у него дорога, там, где уже нет дороги. Что даже в пустыне Он реку образовывает. Он может все ему возможно. И Он решит это донести до вас. Он решит прийти с помощью. Он заметил вас. Иисус тебя заметил, дорогой. Вы здесь, друзья. Невозможно твои уровни разочарования сегодня. Несмотря на столько, неважно, насколько ты разочарован, Андрей. Неважно, насколько ты огорчен. Неважно, насколько ты безнадежился. Неважно, насколько ты уже бросал надежду. Неважно, насколько ты сдался. Не имеет значения того, что ты пробовал, не получилось. Не имеет значения, сколько ты уже старался и сколько ты уже трудился. Не важно, насколько длинна была эта ночь. Не важно, сколько вы тяжело трудились. Не важно, сколько уже вам лет. В старом возрасте или молодом возрасте есть одна, которую я знаю. Когда Иисус проявляет себя, когда Иисус приходит в ситуацию, изменение вместе с Ним приходит. Он меняет обстановку, Он меняет обстоятельства. Он может свернуть ситуацию своих ногами. Он двигает горы, Он сушит море. Все ему возможно. То, что вы оказались здесь сегодня, это всего лишь потому, что мой Господин увидел ваше разочарование. То, что вы оказались здесь сегодня, это потому, что Он уже принял решение, бабушка, сделать что-то в вашей ситуации. Аллилуйя! Он что-то сделает. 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 Он поможет. Он не оставит беды. Он не бросит на подволе судьбы. Он ему все возможно. Север слышит его голос и двигается. Юг повинуется ему. Восток и запад, они повинуются его повелению. Что тебе надо, на которое нет у него ответа? Что тебе надо?
Na katore unigoneta atfeta. Takovane. On talk to sozdam. Neba izembo. On hazain katore pravit. Sio isho de lakselovechiske. Ite. Vashol vi votoshku zrede sivonia. Vashimu te istes. Te bene prisho. Te be spal. Te be you know, but news. Te be le news. Te be adaknu. Te be asta sasimi. Novo evrei apricot de glavas. Novo den pricot de glavas. Ce nu vei cu avut problema. Ci jole a situație poblosi sersa. Slevo estarane stela. Was já saiu che situație palogite ruku na sebe. Gospodi select va preama se chaz. Ja pastanavli va uzdravie vam vai me Isusa. Ja razrushaju всякие бремени. Поднимите свои руки. Всякие неудачи. Все. Всякие неудачи. Макабабука бакуба бука буба бубабу. Ке. Ateste o jezametil eticludei. Vou pashimu te pasvole limpriti. Ye, te zametil ik. Vou pashimu te priviol ik suda sivodia. Tindi patamushta staboy di shivos nushayna va nibevait. Patamushta staboy sovas moshna. Te reshil poniat ik. Oh, te reshil usleshat ik. Te reshil ponimat ik. Ya prashu va imya Isusa. Chobit va yoshuda desene ruga. Oh, si la vos crescenia. National test fovat. Chobi menyat apsayat test va kruki vos lenik. Va imya Isusa. Ya pavelevayo. Uslishat moi golos. Siake davleniam. Siake problemim. Siake tupiki. Imenat Isusa. Siake balesni. Siake nemoshi. Siake ugnetenia. Siake niudashi. Va imya Isusa. Upirites. Projivon. Bute seledem. Bute asobostenem. Prarvites va imya Isusa. Puske prasvitane isabile pasetitwa. Imenem Gospoda Isusa. Imenem Gospoda Isusa. Amen. We die to your mouth, please. Tretisti. Vecesho vadnu lotku. Katorea bila Simonova. Prasil yivo at plate. Nis polka od berega. Isef ushil narod is lotki. Simon. Kakagdaje perestal ushit. Skaza Simonom. At plevi na globinu. Izakinte satisfai lealova. Moja bite pastor. Moja bite businessman. Moja bite prosta verushe. Moja bite rabushi. Moja bite slushe. Now, moja bite prosta, you know, verushe, leader. Bog, that's one vruki sivonia. Cluj. Efectiv nomul rostu. Vaše lične žestne, vašim finance, vaše crkve, tom šom vi zanimajtes. Kluši k efektivnom rostu. Kluši k efektivnom rostu. Bog jest Bog движения. Bog jest Bog progresa. Bog jest Bog, który zainteresował w uspechie. Bog daje uspech. Bog создал успех. Бог не против успеха, Он против остановки. Бог не хочет, чтобы мы оставались, потому что если мы оставались, мы пропадаем. Поэтому Он заинтересован, чтобы мы двигались вперед. Вот почему люди стареют. Потому что движение должно быть. А вы думаете, что старость это плохо? Если ты не будешь расти со временем, ты уничтожен. Потому что если ты станешь на одном месте слишком долго, мир обгонит тебя. Или ты можешь двигаться либо вперед, либо назад. Как бы старый и слабый ты не оказался, двигаться вперед лучше, чем двигаться назад. Рост – это Божья промысел. Это движение вперед. Стагнация overnight. Знаете, что это стагнация? Застой. Это когда река перестает течь. Стагнация. И начинает вонять. Смердить. Смердить. Такое слово есть на русском. Хорошее слово. Не очень, да? Точно просто. Да.
Поэтому Бог заинтересован в росте твоей церкви. Поэтому Бог заинтересован в росте твоего дохода. Не негативный рост, наоборот, сзади. Но рост должен быть впереди. Если твоя возраст не растет назад, а вперед, твоя жизнь должна вместе с ней расти. Ты говоришь, что в экономике наоборот растет. Ты создан Богом, не экономикой. Поэтому я говорю об этом. Секреты эффективного роста. Первый секрет успеха, первый принцип, или секрет, или ключ, это то, что когда Иисус заметил их, Он сделал чудо. По крайней мере, Он сделал чудо сразу. Он сделал чудо сразу. Кто-нибудь слышал здесь? Что первый сделал Иисус? Он, я вам скажу, он учил, even если он не знает, я скажу, он взял кредит у них. Я запутал всех. Хорошо, давайте поменьше, попроще вам объясним. Он аренду взял у них. Он кредит взял. Он взял лодку в кредит. Кто-нибудь здесь? Что мне скажет, что хотел делать Иисус? Хотел опустошать их или благословить их? Кто знает? И еще берет у них вместо, чтобы дать им. Разве это благословение? Вы не ответили теперь. Кто знает? Разве это благословение? Не знаю, куда. Давайте. Почему не наоборот? Потому что кто не сеет, не имеет права жать. Потому что кто не сеет, не имеет права пожнать. Здесь? Потому что, чтобы что-то получить, нужно посеять. Кто-то говорил сегодня. Что, чтобы Бог мог приобрести весь мир, даже Он сам не мог избежать этого закона. Он сначала отдал себя, посеял свою жизнь, потом приобрел весь мир. Чтобы получить что-то от Бога, вам сначала надо ему дать что-то. Вот почему, прежде чем мы начали получить все наши благословения, вы знаете, что мы сделали? Мы отдали ему свое сердце сначала. То есть, с финансами. То, что ты не можешь выпустить в твою руку, ты не имеешь права получить от других. Не поняли меня? Если ты твою бедность не можешь отдать, ты не имеешь права получить богатство другого. Потому что если ты бедность не можешь отдать, тем более богатство, если оно будет у тебя. Не поняли меня? Повторить, хорошо. Некоторые из вас, у вас мало чего есть. У вас нет денег. И вам просят давать из этого мало, которое у вас есть. Из этой нищеты, которая у вас есть, дайте что-нибудь. Но вы не можете отдать свою бедность. Тот, кто не имеет права, тот, кто не может дать из бедного, то, что у него есть, из бедности своей. И свою бедность он не может отдать, потому что отдать для него это вообще проблема. Не важно, что отдать. И бедность в том числе отдать это проблема. Поэтому, когда у вас ничего нет, или мало чего у вас есть, и вы не можете это отдать, тот, который не может отдать свою бедность, не имеет права, даже морального права получить богатство. Потому что если он не может расстаться с бедностью, что вы представляете, что будет твориться, если папа не подается в руки богатства? Пожрет всех. Пожрет не только эти деньги, но и людей стресс. А некоторые из вас вы думаете наоборот. Сначала дайте мне деньги, у меня будет деньги, тогда я буду давать. Привет. Ты думаете такой умный? Бог умнее зато. Вот почему, прежде чем Бог сможет или начнет давать вам благословение, Он что-то сначала спрашивает, спрашивает у вас. Поэтому, когда Иисус заметил этих людей, Он заметил их не для того, чтобы опустошать их, но Он заметил их, чтобы обогащать их. Но чтобы обогащать их, Он не может перешагнуть закон природы. Духовный закон существует,
So tolka seit elime prava paginat. Este tot drugoe pagnion. Bez pasiva. Ivo nazavut vora. I po ne hoje što bi vi privratili vora. Потому что всякие воры и кушают возле окна. Поэтому Иисус должен быть для все правильно. Кто-нибудь здесь? Поэтому он сначала просит у него кредит. Если они недостаточно умны и щедры, чтобы отдать пустой лодку ему, нищету свою, тогда они не в состоянии получить. Скажите, первый закон процветания – это щедрость. Но мы ждем, чтобы нам просто давали, принесли. Ждите на здоровье. Хорошо. Первый закон, мы говорим о первом законе. Роста эффективного. Это то, что Иисус делал для него, для Симона. Он говорит ему, 34 стихи. Он просил его отплыть нисколько от берега. Сначала вошедший в одну лодку, которая была Симонова. Он сначала просил у него лодку, потом вошел в него и начал приказывать Петра. Он просил его отплыть нисколько от берега. И сев учил народа из лодки. Первый закон эффективного роста. Это начинать отдавать Богу все, что у тебя есть. Не физически, деньги или дом, нет. Допустим, если ты пастор. Первый закон роста эффективного. Без этого ты никогда не переживешь роста. Это сначала просто принести эту церковь перед Богом и говорить: Господь, я не пастор этой церкви. Это твоя церковь. Все, что ты хочешь, чтобы я делал, я буду делать. Если ты хочешь, чтобы я покинул эту церковь завтра, я покину ее. Если ты хочешь, чтобы я оставил эту церковь сегодня, я оставлю. Но я просто служанка здесь, или слуга тут. Менеджер, современное слово. Я всего лишь менеджер здесь. Но вам нужно сперва оторвать это служение, или эту работу, или этот бизнес, или этот талант от своего сердца. Не настолько физически, как от сердца, чтобы Бог был убежден, чтобы вы были уверены, и чтобы Бог сам был убежден, что вы уже оторвались. Порой мы говорим много, что я, Господь, отдай, возьми, вот это, я отдаю тебе, это твое и так далее. Но это не имеет отношения никакого к сердцу. Ведь Бог смотрит куда? Не на слова, к сожалению. Он любит смотреть на это железобетон, который мы называем сердце. Сначала оторвитесь от всего того, что у вас есть, и дадите Богу. И это принцип должен быть применен к церкви, к семье, детям, работе, деньгам. Что Господь, это не мое, я ничего не владею. И как только что ты мне скажешь, что-то передать кому-то, я это делаю без спора, без аргумента, без никакого вопроса. Всякий рост начинается с этого. В духовном царстве, в этом царстве, в котором мы с вами живем. Поэтому Петр, он отдал ему лодку, он даже не знает, что это такое. Но он имеет правильное сердце. И не только отдал свое имущество Богу, но отдал и самого себя чуть-чуть. Когда вы даете что-то, которое у вас есть Богу, что это твое, Господи, тут же вам надо прилепить себя с этим к нему. Не к этим вещам, но приложить себя ему в его услуги. Тут же надо говорить: Господь, и меня возьми. Я твой слуг, я твоя слуга, я никто. Возьми, что ты хочешь, располагай со мной. В бизнесе, я знаю бизнесмены, которые говорят: после того, как я так начал молиться, Бог начал мне подсказывать, какие контракты заключать, какие не заключать, какие сделки делать, какие нельзя делать. И таким образом я избежал много банкротств. И зарабатывал много денег. Это не гордость, но на сегодняшний день, если Бог мне скажет покинуть эту церковь слова веры, я готов это делать. Если Он мне скажет сегодня вечером, завтра утром, я это сделаю. Это пример.
To jest moje serce nie przylepiono k temu. Nik maszyny, nik adejście, ta jeronda, все. Начните с этого. Now, проблема в том, что мы часто думаем, что действительно не прилеплено наше сознание к чему. Мы часто так думаем, но есть такое слово в Библии: испытывайте. Это первый ключ успеха. Почему оно так? Потому что все, что человек готов отдать, он сохраняет все. А все, что человек упирается, не может отключить от себя, отцепить от себя, он теряет. Мой язык кому-то понятен? Петр сдал экзамен. Поэтому закон духовный говорит, успех ему неизбежен. Ему не избежать. Это не моя церковь. Но я тружу как такой слуга, что я готов умереть за эту церковь. Хотя я знаю, что одновременно я могу оставить его на завтра. Потому что я это делаю для него. Я сам вообще принадлежу ему. Поэтому я ничего не стараюсь делать, сплотить сам. Поэтому если я менеджер, все приказы идут от него. Я не выдаю приказы, я исполняю приказы. Поэтому я гибкий. Человек, который знает, что он менеджер и слуга всего лишь. Самые ваши доказательства этого – это гибкость. Напишите гибкость. Хороший менеджер будет спрашивать у директора, какие следующие задания. И если он собирается быть покорности, он будет тут же готов. И всегда будет в готовности. Всегда будет в готовности менять все, так если надо будет. Вот один из секретов моего успеха нашего служения здесь, это потому что я готов делать все, любое время. Если нужно отменить домашние группы, отменяю. Несмотря на то, что около 500 домашних групп сейчас. Если нужно отменить служение, отменяю. Только я должен знать, что Господин сказал. Нужно уехать откуда-то, куда-то, уезжаю. Отдать все. Вернуть ему, что он тебя доверил. Вот почему многие братья и сестры вы теряете ваши детей. Потому что вы не можете отдать тому, кто дал вам. Вы хотите контролировать ваши детей всю жизнь. И они потом плевают на вас и убегают по быстрее при малейшей возможности. Это значит, вы не удостоверили, вы не оправдали Божье доверие на вас. Поэтому Бог не защищает вас, даже когда вы молитесь о ваших детей. Он их уже не возвращает под вами, потому что Он когда-то вам дал их, и вы ваше сердце прилепило к ним. Серьезные вещи. Вот почему некоторые из вас не можете удержать мужей или жен. Потому что вы получаете их и начинаете думать, что они ваши собственности. Кто-то говорит, я даю разрешение, но жена хочет куда-то что-то делать, куда-то идти. А я не разрешил тебя еще. Вот, я надо, чтобы я тебя разрешил. А кто ты? Я же муж твой. Ну что? Ты мой муж, но ты не мой господин. Мой муж, но не мой Господь. Господь другой. И наоборот, жены тоже. Муж говорит одно, вы говорите другое. Почему? Потому что я тоже имею свое мнение. Вы превратили мужа в свою собственность. Но почему вы теряете их? Написано, что жены покараются. Мужам Господи. Ой-ой-ой, Слово Божие. Такая прелесть. Второй принцип успеха к эффективному росту. Первое – отдать. Отпустить свою нищету Богу. И себя тоже отдать Ему на служение. Второй секрет. 4 стих. Когда же перестал учить, сказал Симону, отплыви на глубину и закиньте сети свои для лова. Иисус
Tout. D'ailleurs, bom nite shto ane uje turdi le sunosh. Neshi vone pa imali. Po professional no mus glad. Eta sache neshi what I'm net. Nok to is vas nice to box knives yo. Tam de uti be net to vehoda. Tam de uti be to pick box knives yo. Tam de uti be best vehoda situatie box knife vehod. Потому что он бог. Там, где у тебя тупик, Бог знает все, потому что Он есть дорога и путь, и жизнь. Там, где у тебя смерть, Бог знает все, Он знает, как привести жизнь туда. Бог знает все, там, где у тебя темнота, как принести свет туда, потому что Он сам есть свет. Нет ничего, что бы было тяжело для тебя, что ему тяжело, что для него тяжело. Он есть решение для всяких ситуаций. Но Бог не мог дать второй шаг без первого. И второй в чем заключается? Потому что Иисус есть Бог. И Бог знает все. После того, как Симон Петр дал ему его нищету и себя приложил к этому для пользования царя, Иисус дал ему сверхъестественное слово откровения. Слово откровения. Слово откровения. Вот это есть то, что найдет нам выход из всякой ситуации. Слово откровения. Вот то, что тебе надо. Одно слово от Господа способно менять всю твою жизнь. Слово откровения. Слово откровения, слово откровения, слово откровения. Это то, что приходит сверхъестественно с неба, когда для тебя ничего нету. Это то, что приносит дорогу сверхъестественно, указывает тебе, где дорога, там, где ты думаешь, что тупик. Это то, что приносит тебе свет, указывает тебе, где найти свет, там, когда ты думаешь, что темнота вокруг. Это то, что приносит тебе деньги, где зарабатывать деньги, когда ты думаешь, что деньги вообще уже не существуют. Это то, что приносит тебе рост там, когда ты думаешь, что уже ничего нельзя делать. Он указывает тебе. Это сверхъестественное направление. Это сверхъестественная подсказка. Слово откровения. Это такая подсказка, которая дает тебе ключ ко всему. Какое же было слово откровения? 5 стих. 4 стих. Когда же перестал учить, это не просто учение. Вы видите разницу. Он уже перестал учить. Это не очередное проповедь. Это конкретное слово, которое было предназначено, чтобы его вывести из его ситуации. Братья и сестры, вы все нуждаетесь в это слово. Выведите вас из вашей ситуации. Вы каждый нуждаетесь. Одно слово, я говорю, даже с неба, только одно слово способно повернуть все вашу жизнь вверх ногами. Он говорит, перестал учить и дал слово откровения. Слушай с Петром, какое это было слово откровения. Отплыви в глубину и закиньте сети свои для лова. Именно в глубине этого моря или этой реки были те рыбы, которые они искали. Они же искали на берегу всю ночь. Но Бог же все видящий. Бог же все знающий. Он знал, какое слово им дать. Он знал, какое направление дать им. Он дал им это слово, которое было точно. Отплыви на глубину и так далее. В твоей ситуации я не знаю, какое слово он тебе даст конкретно именно. Может быть, он скажет, устройся на работу. Ты говоришь, что это же бесплатно. Но я хочу вам сказать, что это. Устройся на работу без зарплаты. Лучше, чем сидеть дома без зарплаты. Кто-нибудь слушает меня? Но некоторые из вас, причина, почему вы не работаете сегодня, это потому что не буду платить. Или буду платить, но мало. А если вообще не буду платить тогда? Но вы посчитаете сидеть дома, не делая ничего, чем идти на работу и получить мало. Вот ваша проблема. А вы молитесь, чтобы Бог дал вам процветание. Молитесь, пока не сушится ваша рука. Это самое. Вот. Я не знаю, какое слово даст вам Бог. Слушай с Петром, он дал ему слово, именно закиньте, отплывите в глубину и закиньте все туда. Но он даст тебе слово, если ты доверяешь ему.
И любое слово, которое Бог тебе говорит в твоей ситуации, просто, не просто слушать учение. Есть разница. Он перестал их учить. Иногда он дает нам это слово именно в учении. Но прямо в учении мы должны поймать, какое это слово, и какой это смысл, который для меня. Который для этой ситуации. И применять сразу. Не просто слушать учение. Все классно, и все. Ты ничего не применяешь ни в какой ситуации. И сущийся, и мущийся там. Зачем тогда слушать? Надо искать слово откровения с неба для твоей конкретной ситуации данной. И как только что ты применяешь это слово, как Петр, он взял от Иисуса. Применяй это слово. И что вы думали? Прорыв пришел. Принимайте слово не просто как учение, а как божественное указание и божественное направление. Сверхъестественное слово откровения меняет все. Давайте скажем, слово откровения меняет все. Скажите, я нуждаюсь в слове от тебя, Господь. Какой бы ни были нужды, от миллион нужд здесь сегодня, Бог может проговорить миллион разные слова, которые ответят на твою нужду. Поэтому в 5 стихе Симон сказал ему в ответ: наставник, мы трудились всю ночь и ничего не поймали, но по слову твоему закину сеть. Это значит, иногда слово откровения, и не просто иногда, чаще всего звучат безлогично или нелогично для нас, для нашего разума. Слово откровения чаще всего звучат нелогичными для нашего разума. Но если ты знаешь, что это от Бога, Бог говорит: сделай. Он говорит, что отца это для меня нелогично, но потому что ты сказал, я сделаю. Вот успех, высший успех. И то, что я обнаружил как пастор, это пасторам я говорю, это в том, что в каждом году, каждый год, по крайней мере 2 раза Бог мне говорит разные вещи, которые меняют все мое представление и все структуры церкви. Это в этом ключ к успеху, который я думаю, который во многом. Я готов слушать и готов менять все. И делать, как он говорит. Слово откровения меняет все. И приведет к непредсказуемому успеху. Я говорю, приведет к непредсказуемому успеху. И, конечно, вы знаете результат 6-7 стих. Сделавшие это, они поймали великое множество рыбы, и даже сеть у них прорывалась, и дали знак товарищам, находящимся на другой лодке, чтобы пришли помочь им, и пришли, и наполнили обе лодки, так что они начали тонуть. Вы со мной? Поймите, изобилие приходит только после этих 2 пунктов. Отдаться полностью. Отлепиться от служения, от таких вещей, которые мы привыкли думать, что наши. И довериться его Богу. И все время прослушиваться, что он мне скажет. Помните, как церковь пришла в Европу? Павел и другие хотели идти в Азию. Какие-то другие города. 3 разные города хотели идти. Бог останавливал их. Нельзя идти туда. И по конце концов, когда они спали ночью, они видели мужа македонянин, который говорит: придите к нам. Они поехали туда, и Евангелие распространено в всю Европу. Благодаря божественному руководству. Слово откровения. Там у них они встретились, может быть, неудачей, но тут поле было готово. Всегда есть миллион вариантов, как прийти к успеху Бога. Слово откровения. Это есть почему Бог дан нам Духа Святого. И в 16 глава Евангелия от Иоанна, Евангелие от Иоанна 16, можно найти 13 стих, написано, что Иисус и Дух Святой был послан Иисусом, чтобы наставить нас на всякую истину. На всякую истину, чтобы давать нам божественные откровения. Слово откровения с неба. Истины, которые освободят нас, сделают нас свободными. Вы здесь со мной? Когда мы читаем Евангелие от Иоанна, 21 глава, 3 по 10 стихи, та же самая ситуация. И те же самые принципы сработали.
Когда Дух Святой через Иисуса дает сверхъестественное направление, которое привело к их успеху. Я знаю людей, которые Дух Святой, кому Дух Святой сказал, иди начинай продавать кулки. Кулок, я? Стоя на базаре продавать кулки. И через 3 года он стал миллионером. Через кулок. Булочку. Миллионер из Москвы, который, из России, который приедет сюда. 5 булочки в день. Начали делать, жена его. Спустя 5 лет он миллионер. Булочки. Одно слово от Бога может меня слушать. Сначала надо отдаться, потому что если ты не отдался, сначала ты не можешь понять, что он говорит тебе. Давайте станемся. Ключи к эффективному росту служения. Поднимемся. Поднимите ваши руки к Богу и скажите ему: Господь, я отдаю все тебе. Отдаю тебе мою жизнь, отдаю тебе мое служение, отдаю тебе всего самого себя. Свою церковь, это не мою церковь, это не моя Господь. Я вообще тут ни при чем. Работа, финансы, это не моя забота вообще. Это не моя вообще. Я вообще тут ни при чем. Все. Покоряюсь. Отдаю все в твои руки. Отдайте все. Чем вы занимаетесь? Скажите ему: Господь, сегодняшнего дня подписываю договор отказа. Отказываю и переписываю все на тебя. Переписываю все на тебя. И себя самого отдаю. Я теперь не хочу быть никем. Не крутой пастор. Не крутой бизнесмен. Хочу только быть менеджером и слугой. Посвятитесь. Посвятите себя прямо сейчас. Oh, Иисус. Oh, Иисус. Oh, Иисус. И просто отдайте все, но и самого себя. Теперь попросите у него слово откровения, чтобы знать, что делать и когда. Чтобы знать, что и когда следует делать. Просите у него слово откровения меняет все. О, слово откровения меняет все. Слово откровения меняет все. Слово откровения меняет все. Отец, во имя Иисуса, благодарю за эти ключи к росту, которые ты уже дал нам. Покончено с нашими разочарованиями. Покончено с нашими огорчениями сегодняшнего дня. Господь, мы принимаем послушаться Тебе. Соглашаемся пойти в Тебе. Согласие. Отдаем все. Служение, работе, имение. Это Твое сегодняшнее дня. Отец, прими все. А мы только слуги и менеджеры. Употреби нас, чтобы совершить Твою волю. Я прошу Тебя об этом. Отец, мы также благодарим Тебя за то конкретное слово, которое Ты начнешь говорить каждому в сердце. Через проповеди, во сне, мыслях, через внутренний голос, через голос Духа Святого, через пророчество, разными путями. Мы открыты, чтобы получить. Мы открыты, чтобы послушаться. Тебе слава и хвала.
Иисуса Христа. Весь народ Божий сказал, дайте ему славу. Будьте благословенны.